Привет, ребята! С вами Влада, и сегодня мы будем делать блинчики в микроволновке. Как бы, в принципе, нам понадобится миска и все, что нужно для блинчиков. Ну, как бы, мука и яйца. Точнее, жидкая курица. В принципе, сколько добавлять муки? Я не знаю. Это будет примерно... Я примерно 2 ложки. Ну, полторы добавить. Но без ложечки. Короче, я добавила еще чуток яйца и чуток муки, потому что мне получилась такая каша. Делаем все, чтобы было без комочков. У меня нет молока, я добавлю. А, так это молоко, точно. Как раз и добавила молочко. Как бы я добавила еще чуть молока, и я делаю так, чтобы было все без комочков. Так, я беру тарелку. И вот эта тарелочка, мы сюда наливаем вот это. Комочки не преобразовались. Я буду наливать маленьким черным молочком. Вот у меня блинчик. Это эксперимент очень жесткий и очень вкусный. Что давайте. Все, давайте. Это реально блинчик, ребят, это реально блинчик. Это реально блинчик, ребят. Реально блинчик. Реально, ребят, блинчик. Мама домой придет, а тут такой вкусный сюрприз. И сейчас будет кучка блинов. И это реально. Я сделала кучу блинов. И я очень старалась. Я еще сделала на мамочке. Это я даже чаек сделала. Мне как бы нравится маме делать сюрприз, потому что мама иногда уставшая, и ей что-то не хочется готовить. И такая нагода выпадает, что я могу. И вкусно, и полезно, потому что я делала, а все полезное делается мне. И я сюда хочу добавить чуть-чуть медка. Ну, всем спасибо, кто смотрел это видео. Повторяйте рецепт, и вы точно порадуете свою маму, бабушку, дедушку, брата, сестру и там всех своих родных и папу тоже. Надеюсь, вам понравилось это видео, и вы сделаете такое же приятное своим близким. Ну, а всем удачи, всем пока!